of karma through the voice of Goku Mahavan. По этой причине милости Шиши Гуру Гуранги сейчас он прибыли в лес Гоку Махавана. This place is also called Brihadvan because it is the largest of the four forests of Brajamandal. Этот лес также называется Брихадван, потому что является самым большим лесом из всех 12 лесов Бриндавана. Actually, the father of Nanda Maharaj, that is Pajanya Maharaj, and the whole cowherd community, they used to live in Nandagaon. Отец Нанда Махараджа и вся община пастухов, они всегда жили в Нандагаоне. And Pajanya Maharaj, he had five sons. У Pajanya Махараджа было пятеро сыновей. Eldest son was Upananda. Старший был Упананда. Abhinanda. Abhinanda. Then the middle son was Nanda. Nanda Maharaj. Третий сын был как раз Нанда Махарадж. Then the Sananda. Sananda. And Nandana. И Нандана. So he had five sons that were all full of Ananda. Пять сыновей, которые были исполнены, преисполнены Ананда. And he had also two daughters. И у него было также две дочери. Сунанда. Сунанда. And Nandini. И Нандини. So these are all the paternal uncles and aunties of Krishna. Это все дядюшки и тетушки Кришны, все линии папы. So after Pajanya Maharaj, Upananda was supposed to be king. После Pajanya Maharaja Upananda должен был стать следующим царем. But because Nanda Maharaj controlled everyone by his love and affection, so then Upananda on the day of his coronation, he publicly announced that he would not become the king of next king of Braja. Но из-за того, что все из-за любви, из-за такой сильной заботы Нанда Махараджа, он этим был известен, этими качествами. Поэтому Упананда, старший сын Pajanya Махараджа, он публично объявил, что он отказывается от трона. At the coronation ceremony, and so many kings came also, and royal family came from Mathura. На церемонию коронации прибыло много членов королевских семей. Many rishis came, из Мадхуры прибыли Гаргачарьи, другие риши. So, Upananda, with tears in his eyes, when he was about to be coronated, he made a speech to everyone. И со слезами на глазах Упананда, до того, как он вот-вот должен был быть коронован, он произнес эту трогательную речь. He said the Upasarga, that means the prefix Upa. Он сказал Upasarga, означает префикс. It means Upa. It means less. Означает меньше. And it means close by. И означает близко. And it means following. И означает следовать. He said, so my name is Upananda. I am less than Nanda. I always want to be close to Nanda and I want to follow Nanda. Он сказал, мое имя Упананда, это означает, что я меньше, чем Нанда. Это означает, что я всегда хочу быть рядом с ним. Это также означает, что я всегда хочу за ним следовать. So I will not be the king. Поэтому я отказываюсь от трона, я не буду царем. And he took the Raj Tilak and he put the Raj Tilak on Nanda Maharaj. И он взял Радж Тилак, который предназначался ему, и нанес его на лоб Нанды Махараджа. Because by his love he has controlled all of you, so it's more fitting that he should be the king. Он сказал, своей любовью он контролирует каждого, всех и каждого, поэтому он более достоин этого трона. So this answers the question, why is it that Upananda is, sorry, that Nanda Maharaj is the king of Braj when actually he has two older brothers? Это отвечает на вопрос, почему Нанда Махарадж стал правителем в то время, как у него есть два старших брата. So Nanda Maharaj got married to Yashoda, the son of Sumukha Gopa. Нанда Махарадж женился на Яшоде, дочери Сумуки Гопа. And Patala Devi. И Патала Деви. But even after being married for many years, they had no children. Но даже после замужества, многолетнего замужества, у них до сих пор не было детей. So Pajanya Maharaj, he was worshipping Lord Narayan. И Нанда Махарадж поклонялся Господу. Sorry, Упананда was worshipping. Упананда поклонялся Господу Нарайне. Pajanya Maharaj. Pajanya Maharaj поклонялся Господу Нарайне. So Pajanya Maharaj was worshipping Lord Narayan and praying, oh, may my son Nanda have a son.
Он молился Господу на Райне и просил его, пожалуйста, пусть у моего сына Нанды появится сын. And one day after he finished his puja, и однажды, когда он завершил свою пуджу, there was an Akashvani, прозвучал небесный голос, Akashvani, a voice in the sky. And he said, oh, your son Nanda Maharaj will have a son who will bring Ananda to everyone, the whole universe. И он сказал, у твоего сына Нанды появится сын, который наводнит Ананду и всю вселенную. So then, Парджани Махарадж became satisfied. Парджани Махарадж удовольствовался таким ответом, таким посланием. Demons like Keshi and Aristasura, they began to terrorize that area of Nandagaon. We'll go later in the parikrama. You know where it is, near Varsana. Но область Нандагаона постоянно была атакуема такими демонами, как Кеша и Аришта-сур. So because of the disturbance of demons, before Krishna was born, Parjanya Maharaj, Nanda Maharaj, and the whole Kaur community, they relocated and they made their home here in Gokul Mahavan. И из-за того, что из-за атак вот этих демонов постоянных, вся община Нанды Махараджа переехала в Гокул Махаван. So, then after some time, as you know, Sri Krishna was born here in Gokul Махаван. И через какое-то время, we'll go to the house of Nanda Maharaj later. Как вы знаете, Кришна родился в Гокул Махаване. В дом Нанды Махараджа мы отправимся позже. What is the significance of this place? В чем заключается значимость этого места? This is the temple you have all had darshan and done abhishek of Chintaharan Mahadev. Здесь вы посетили храм, и все сделали абишеку Чинтахаран Махадеву. Chinta means worries. Чинта означает беспокойство, волнение. Anxiety. Волнение. And Haran means one who takes away. И Харан означает тот, кто забирает. So Chintaharan Mahadev is that form of Lord Shiva who takes away all your worries, all your cares and anxieties. Then you become Nishchintya. И Чинтахаран Махадев, он делает всех и каждого нишчинтя. Он полностью забирает все беспокойства, все волнения людей, и люди полностью успокаиваются. So when Krishna, after Krishna was born here in Gokul Mahavan, he was very restless baby. Когда Кришна родился здесь, в Гокул Махаване, он был очень беспокойным ребенком. If Mother Yashoda took her eye off Gopal just for a moment, then he would definitely discover some new mischief. Если хоть на мгновение мама Яшода отводила взгляд от Гопала, то тут же он находил какие-то шаловливые занятия себе. One day, Mother Yashoda was churning butter, and then she heard a sound. Однажды мама Яшода, она пахтала йогурт и услышала такой звук. And she came into the kitchen and found out that baby Krishna discovered a new game, throwing ghee in the fire. И она увидела, что малыш Кришна нашел себе новое занятие, бросать ги в огонь. Yeah? So then she came out, what are you doing? Stop, don't do this. Она подошла и сказала, ну чем ты занимаешься тут, ну-ка немедленно прекрати. And she twisted his ear. И она так свернула ему ухо. Made him a little. И по щекам ему надавала. Don't do that. Так не делай больше. One time she was doing the housework. Однажды она занималась работой по дому. She thought, oh, what is my Natkat Lala doing? My naughty boy, what's he doing now? И подумала, что мой Natkat мальчик делает, что мой Шалун делает. And she went to look. И она пошла посмотреть. And she found that Gopal had found Nanda Baba's sword. Big sword, and he was very, very sharp and dangerous, trying to play with his sword. И увидела, что Гопал нашел меч Нанды Махараджа, и уже его так распаковал, так им помахивал, и он был очень тяжелый для него, он так его носил туда-сюда. Меч был очень острый, очень опасный. Oh, put that down, don't touch that, give it to me. Она подошла, ну-ка положи быстро, оставь, дай сюда. И за ухо его. After some time, she was doing some work. What is he doing now? Через какое-то время снова Кришна выпала из поля зрения мамы Яшоды, она подумала, где он, чем он сейчас занимается. And she saw he was in the courtyard, and very carefully and slowly, he was trying to see how far
he could put his hand inside the mouth of a dog. И вдруг она увидела Кришну, который находился во дворе и пытался такой эксперимент провести, как глубоко он может засунуть свою руку в пасть собаке. Мама Ишода came and got me, come here, don't do that. Ишода быстро подбежала, выхватила его от этой собаки и сказала, не делай так больше, и свернула ему ухо. One time, one big bull was eating in the courtyard of Nanda Maharaj. Однажды во дворе Нанды Махараджа один большой бык пришел и что-то там подъедать начал. So his head was down and he was chewing. Голова у него была опущена вниз, а он жевал. And he had very big horns. У него были огромные рога. Father Gopal came there and thought, oh, a climbing frame. Балагопал подошел и подумал, о, горочка, на которой могу скарабкаться. Like to climb on bars and... Знаете, детям нравятся там всякие паутинки. So там then he climbed onto the horns. Он забрался на эти рога. And the bull think he was going on, and he looked up like this. Бык не понял, что происходит, и поднял свою голову. And now Krishna was up in the air, Krishna holding onto the horns. Тут же взлетел. Rhea! Держась за эти рога, мама! Mother Yashoda heard his calling and ran outside. Мама Ишода услышала, как Кришна ее зовет, и выбежала во двор. И постаралась его спасти, и сняла с этих рогов. Don't do that again. Не делай так больше, и свернула ему ухо. So in this way, Mother Yashoda is always anxious, in anxiety. Так мама Ишода всегда пребывает в волнении, как Кришна. This anxiety is called chinta. Это волнение называется чинта. Because demons like Putana, Shakatasu, Trinavarta had come to Braja. Потому что такие демоны, как Путана, Шакатасу, Тринаварта, они приходили во Брадж. So Mother Yashoda, oh, if someone will only say the word Putana, Mother Yashoda's heart will stop. Если кто-то хотя бы произносил имя Путана, то сердце мамы Ишоды тут же замирало в груди. Due to a deep attachment to her Lala. Из-за глубокой привязанности к своему сынишке. So she feels always anxiety. Oh, I hope that my child will be safe. Поэтому всегда она испытывает волнение. Я надеюсь, что с моим малышом все будет в порядке. So to become free from that anxiety, she comes here and prays to Mahadev. И для того, чтобы избавиться от этих волнений, она приходит сюда и молится Махадеву. О, Махадев, please protect my son. О, Махадев, пожалуйста, защити моего сына. And then Mahadev manifests in the vision of Mother Yashoda. Yes, yes, I will protect him. И тогда Махадев предстает перед видением мамы Ишоды и говорит, да, я его защищу. And then Mother Yashoda's anxiety go away. Oh, my son will be saved by the mercy of Mahadev. Тогда все волнения мамы Ишоды успокаиваются. Она думает, по милости Махадева с моим сыном все будет в порядке. And she becomes peaceful for a few minutes, and then she becomes in anxiety again. И на несколько минут она так утихомиривается, полностью успокаивается, но уже через несколько минут опять эти волнения начинают ее одолевать. Because this is the nature of love. Потому что такова природа любви. It is said that ashankani bandhu vidayani, that the, when there's a loving relationship, then there's always some anxiety in the heart about the person for whom you have the intense love. Говорите, что тех, кого мы любим, о них мы всегда волнуемся. So the ordinary people of this world, they pray to Mahadev, please take away my anxiety. Обычные люди мира молятся Махадеву, пожалуйста, забери мои волнения. So they have anxiety. Why? Vayam duti apinivesitasya. They are full of fear because their consciousness thinks that there is a dvitiya, something other than the absolute truth, satyam param dhimahi, Bhagavan Sri Krishna. Почему? Потому что такие люди, они погружены в восприятие этого мира как двитя, как то, что что-то помимо Кришны существует в этом мире. So their fear is coming from the avidya, ignorance. И страхи, и беспокойство таких людей, они возникают от их авидии, so от невежества. It's good to become free from fear. Да хорошо избавиться от страхов. But this can only be done by becoming free from the influence of Maya. Но от этого невежества мы можем избавиться, только выйдя из-под влияния Майи, иллюзорной энергии. No one can become free from the power of Maya without surrendering to Sri Krishna. Но без предания Шри Кришне никто не может избавиться от влияния Майи. In the form of Guru. В форме Гуру. Tanmaya yato buddha avadattam bhaktyakesham gurudeva tatma
Maya is the mystic potency of Supreme Lord Krishna. Maya — это мистическая энергия Господа Кришны. So no one can overpower. Никто не может ее преодолеть, превзойти. Just like a magician can hypnotize the whole audience. Так же как маг может загипнотизировать всю аудиторию. But the magician has an assistant. And though he will hypnotize the whole audience, but the assistant of the magician will not be affected by the magic. До этого колдуна, у этого мага, у него есть ассистент, который во всем ему помогает. So in the и даже несмотря на то, что вся аудитория будет загипнотизирована, но ассистент останется трезвомыслящим. Krishna is the supreme magician. Также Кришна является верховным колдуном. And Gurudev is the magician's assistant. А Гурудев — это помощник, ассистент этого волшебника. So if you become the assistant to the assistant, then you can also become free from the influence of Maya. Если вы станете ассистентом ассистента, то также вам удастся выкарабкаться из-под влияния Майи. And then you'll be free from anxiety. Тогда вы освободитесь полностью от всяких беспокойств. But the anxiety which is coming from avidya, ignorance, this is it's desirable to become free from risk. But the chinta of Mother Yashoda, we don't want to become free from that chinta. We want that chinta. От обиды, этих волнений мы хотим избавиться. Но от той чинты, от тех беспокойств, которые имеет мама Ишода, мы не хотим избавляться, мы наоборот хотим их приобрести. Why? Почему? Because in rasa there are five ingredients. Потому что в расе 5 ингредиентов. Vibhav, anubhav, satchikabhav, anubhav and sanchibhav. Vibhav, anubhav, satchikabhav, vyabhachayibhav. And staibhav. И staibhava в основании всего. So staibhav means love for Krishna. Означает любовь к Шри Кришне. It's like an ocean. Она подобна океану. And in that ocean there are waves. They are the sanctuary bhavas. И в этом океане вздымаются волны, которые называются sanctuary bhavas. Such as jubilation. Как ликование. Thoughtfulness. Задумчивость. Humility. Смирение. Despondency. Груз. Eagerness. Страстное желание. So one of those waves in the ocean of love is called a chinta. И одна из этих волн в океане любви называется чинта, беспокойство. To be in anxiety for Krishna. Волноваться о Кришне. Is one of the rasa samagri, ingredients of rasa. Это один из раса самагри, один из ингредиентов расы. So when we come to Mahadev here. Поэтому, когда мы приходим сюда к Махадеву, we want that he will bless us, that we'll become free from the material chinta. But we want our heart to be filled with the aprakrita, supernatural chinta, which is the one of the ingredients of rasa. И когда мы приходим сюда, к Чинтаваре Махадеву, то мы просим его удалить все наши, всю нашу материальную чинту, все наши материальные беспокойства. Но о чем мы его просим? Мы просим о том, чтобы он даровал нам апракрита чинту, чтобы он даровал нам чистое, трансцендентное, сверхъестественное беспокойство о Верховном Господе Шри Кришне. We want to be worried at every moment. Мы хотим беспокоиться о нем каждое мгновение. О, Кришна, are you hungry? О, Кришна, ты не голоден? Кришна, are you thirsty? Кришна, может, ты попить хочешь? Krishna, are you feeling separation from my Swami Niradhika? Кришна, чувствуешь ли ты разлуку с моей Свами Нирадхикой? Krishna, are you worried that I found out that you met with Chandravali last night? А переживаешь ли ты, Кришна, о том, что я узнала о том, что ты встретился с Чандравали прошлой ночью? You should be worried. Следует беспокоиться. So in this way we should always be thinking of Krishna. Так мы должны быть всегда погружены в памятование Кришны. Always feeling the chinta anxiety. Is Krishna happy? Всегда испытывать чинту, волнение о том, счастлив ли Кришна. And also making Krishna have chinta anxiety that maybe we'll tell Lalita that we what we discovered about him. И также мы должны Кришну заставлять испытывать чувство чинты, волнений о том, что мы можем его просто припугнуть, что мы расскажем Лалите обо всех его похождениях. So we are most fortunate to come to this place. You can give your pranam in the dust of this holy place. Очень удачная возможность прийти в это чистое трансцендентное место. Мы можем предложить свои пранамы пыли этого места. We don't want mukti. Мы не хотим освобождения, мукти. To be in the peace of Brahman. We want to be in the eternal disturbance, constant disturbance of the heart, that is Vrajalila. Пребывать в спокойствии Брамана мы не хотим, но мы хотим вечного беспокойства во Вражалиле. Vrindavan Vrajalila ki jai, Sanivali ki jai. Shiva Gurudev ki jai.